О, откуда-то идет Чубайс. Вообще на участке его не было. Куда-то к соседям лазил. Чубайс. Ты в гости ходил, да? Угу. В гости ходил. Пускайте домой. У нас морозно. Все птички прилетели обедать. Повесили им сало еще. Насыпали семечек. Солнышко вышло сегодня. И поползни, и синицы. И снегирь. Во второй кормушке для воробьев пшено и крошки. Но они уже наелись, улетели. В трубе гудит ветер. Предупреждали Ренца о том, что идея с референдумом ничем хорошим для него закончиться не может. Ведь, по сути, итальянский премьер сам связал проведение референдума с вотумом доверия правительству. 5 детей стабильно тяжелые, Во как дует, требующие как в феврале. постоянного слежения и коррекции состояния, потому что пока еще трудно сказать, в каком направлении.